Стиральная машинка гремит и свистит при отжиме, при стирке. Иногда в процессе даже самого длительного срока службы наблюдается такой сбой в работе стиральных машин, как нехарактерный стук барабана при отжимании или прочих этапах стирки. Такое иногда случается, и в ряде случаев большинство пользователей могут самостоятельно справиться с проблемой данного характера. Как правило, любая поломка является лишь следствием определенных проблем. В случае с характерным неприятным стуком и свистом машинки при отжиме или основной программе стирки, следует рассмотреть следующие распространенные варианты. Износившиеся и пробитые амортизаторы могут настолько ослабнуть, что не смогут держать бак, и он при отжиме начнет стучать об стенку стиральной машины. В таких случаях, при больших оборотах, бак просто раскалывается. Решением такой проблемы является полная замена обоих амортизаторов. Дело в том, что при смене только одного амортизатора нагрузка на машинку будет неравномерной, и проблема со стуком не только не решится, но еще и усугубится. Еще одна распространенная причина заключается в том, что могли лопнуть пружины, которые держат бак. Их основная задача — удержание бака на нужном уровне. В таком случае тоже потребуется замена данных деталей, трещины в противовесе или ослабление болтов. Естественная и часто встречающаяся причина данного рода неисправности. Если противовес выйдет из строя, то не только не будет выполнять основной задачи, но и начнет раскачивать машину, что и приведет к дополнительным сбоям в работе стиральной машины. Данный случай также решаем. Полностью заменяем противовес. Если модель используемой стиральной машины старая, то бывает такая ситуация, что вещи в процессе даже щадящей стирки скатываются в комок, не говоря уже о режимах с повышенным количеством оборотов, в результате чего наблюдается естественный противовес, и машинка, конечно, начнет, в лучшем случае, издавать стуки при отжиме или в процессе стирки, привлекая внимание пользователя к проблеме. В таком случае можно попробовать сбросить или остановить программу и распределить равномерно вещи, после чего продолжить стирку. Если проблема кроется в технической неисправности, стоит попытаться решить ее самостоятельно. Но если не получится, то сразу обращаемся к специалистам. Своевременное обращение в сервисный центр сэкономит не только нервы, но и деньги на ремонт. Подпишитесь на канал.